Холодным зимним вечером так уютно расположиться у камина, укутавшись в теплый плед, помечтать о чем-то прекрасном, выпить чашечку ароматного чая, слушая музыку огня. Холодный вечер за окном, огонь горит в камине, тепло он дарит, согревая, я чувствую блаженство рая. Да, но, к сожалению, в этом декоративном камине нельзя развести огонь. Но зато можно зажечь свечи, посидеть, расслабиться, подумать о чем-то очень хорошем. Это было небольшое лирическое отступление. Здравствуйте всем, кто смотрит это видео. Идея камина у меня зародилась давно, но только сейчас я ее решила осуществить, так как перед Новым годом у меня муж принес коробку из-под телевизора, длинную, вроде бы несуразную. Она у меня стояла, и все-таки решила я из нее сделать камин. Я обрезала верхушку этой коробки и приклеила ее в основании. Все я скрепляла скотчем малярным. Потом я этот камин покрасила. Красила я ее краской. Его краской называется это эмаль универсальная, полуглянцевая. Но есть еще глянцевые краски. Они вообще не нужно покрывать лаком после нее. И вот декоративные элементы, которые вот здесь вы видите, это мы покупали в строймаркете, и достались они нам очень-очень недорого. И этот камин у меня получился, в итоге вложили мы в него 500 рублей. Такой вот недорогой камин получился. Окошечко вот для камина, мне показалось сначала, что я вырезала его недостаточно большим, но вот наклеив декоративные вот эти вот такие полосочки, в общем-то он смотрится неплохо. Летом можно будет на даче взять березовые дрова, а может быть какие-то веточки, убрать вот эти коробочки, которые я сделала, и сменить декорацию. Но это уже по желанию, кто кому как нравится, в общем-то. Вот. А столешницу я делала из пенопласта. Мы тоже купили в этом же строймаркете. И все декоративные элементы я клеила вот на такой клей. Очень даже хороший клей. Мне он очень понравился. Справился со своей задачей великолепно. И пенопласт хорошо приклеил. Ну, конечно, надо было там немножко подождать, пока он это приклеит. Но, в общем-то, мне понравился результат. Очень даже неплохой. И эта столешница, в общем-то, я тоже ее обрезала. А пенопласт был очень большой, такими панелями он продается. Ну, из остатков я вот сделала вот такой столик. В следующих видео я буду его декорировать. Ну, и, наверное, покажу, как я это буду делать. В последнее время мне нравится вот заниматься какой-то мебелью. В принципе, декорировать мебель. Вот рядом тоже мы с мужем распилили шифонер. И тоже я его буду декорировать. Он, в общем-то, сейчас в таком виде неприглядном, можно сказать. Вот тут украсила сапожками этот камин. Эти сапожки я шила в том году еще. И вот они очень даже неплохо смотрятся на камине. Потом вот этот вот вырезала домик. Зимний домик такой. Лампочку туда вот вставила в этот домик. Он очень даже
романтично, там неплохо смотрится. Тут вот у меня балерина. Раньше я собирала балерин, потому что очень увлекалась балетом, изучала историю балета. И у меня таких статуэток было очень много. Несколько разбились, к сожалению, статуэток. Ну вот это осталось, вот я ее сюда поставила. Тоже вот веточки, елочка. Ну вроде как много всего стоит, но Новый год уже, можно сказать, праздники закончились. И буду я отсюда убирать эти все сувенирчики. Вырезала дерево, но дерево неудачное у меня получилось. Потом вон там шила я снеговичка. Тильды у меня вот сидят, мои любимые куколки. Но я тоже сейчас, у меня перерыв в шитье тильд. Очень много куколок я подарила. Вот, очень много подарила. Осталось 3 штучки у меня дома. Вот хочу показать вам елочку, потому что сегодня буду или завтра убирать уже ее, так как праздники закончились, и даже немножко как-то грустно. Вот такая елочка небольшая. Каждый год мы ее собираем, разбираем. В общем-то, раньше живые елки мы предпочитали. У меня папа всегда приносил на Новый год живую елку. Ну, его вот не стало 2 года назад, и теперь, в общем-то, мы собираем вот такую искусственную елочку. Вот такую искусственную елку. Ну вот и в принципе все, что я хотела вам показать, что достаточно уютно стало с этим камином. Потом вот надоест камин, что-то буду придумывать другое, какую-то декорацию. Тут у меня была даже фотосессия. У дочечки приходила подруга, и я тут ее красила, завивала. И вот она фотографировалась возле камина. Очень, кстати, неплохо получилось. Как фотозону можно очень хорошо использовать, потому что вот такое креслице тут есть. У меня стул я обшивала тканью белой. И вот достаточно уютно так получилось. Уголок уютный получился. Ну, на этом буду все. Заканчивать это видео. Хочу поздравить всех с праздником, с Новым годом, с Рождеством. И пожелать всего самого-самого прекрасного. Здоровья, удачи, творческих успехов, потому что очень много у нас в России творческих и интересных людей. Всем пока!